Пока новый. И что это? Страшно смотреть. Новый монитор. Так он называется. И очень классно без этого. Имя его какое-то идиотское. H635VN. Acer is very bad at naming things. Glossy. It's 1080p, but it's just really pretty looking. You can look at yourselves. Супер. Hello. Hello world. Yeah. Отлично, Арвид. Так что зафиксируем весь процесс сбора нового компьютера. Yeah, sure. Скажи по-английски, что мы собираемся делать? Анонс. Building your computer. Just gaming computer. Yeah. And LEDs and whatever. Не очень хотел. Но она приходит с феном, да? Это CPU. А где CPU само? CPU, вот. Я еще не открыл его. Но вот это... Это фен, который... Это ты хочешь его заменить? Yeah. Но он приходит, видишь, вот это? Это чтобы клеить? Thermal paste. Я же тебе говорю, что это клей. Это не клей. Это не клеит. Это thermal conductivity. Ну, понятно. Специальная прослойка, чтобы легко проводило тепло. Да. Ну, я же тебе говорю. Вот это So, yeah. Но я купил другой кулер, и он нужно иметь, чтобы... Ну, ладно, давай это мы потом покажем. Tell me, what is it? Just It's a point computer case. Motherboard, power supply, CPU, graphics card, liquid cooler, old stuff, DVD, fans, another fan, RAM, memory. Whoa! That's what you need to build a computer. Привет. Вот это поставил уже? Конечно. Привет. Where is your new computer? Very reflective. Много открыть, если хочешь. Да. Чё? А морды у него нету? Это задница у него. Не, это перед. Перед, да? Нет. Там fans. Это intake fans. То, что здесь нет DVD drives. Вот они здесь были бы. Понятно. Поэтому это не надо. Поэтому, то есть, это вот специально... Видишь звук? Когда закрываешь? ну просто... Это все звук сделан. А вот это вот у нас... Не трогай, это power. Это power. Я специально выключил LED, потому что он очень яркий. Ну и какой это компьютер? Какой там процессор? Это Intel i5. i5? i5 4690K. А какая скорость? Сейчас она в 4. 4 Гц. Stock it's 3.5, I think. Yeah, there you go. Какие-то были трудности? Провода немножко короткие. Power supply, провод. Хотелось бы это сзади пропустить, но он был короткий, поэтому я не смог. А так, мало чего. Вот это, что такое есть процессор? Вот это, вот да. Это охлаждает. Это water cooling. Да, водяное Вот охлаждение. процессор вот здесь, прямо за этой штукой. RAM, some motherboard, GPU. 8 гигабайт RAM. Да, 8 гигабайт. А это? GPU. Это The graphics card. графическая карта. The power supply. Все-таки было встроено аудио, а? Меняется цветом. Yeah, audio one, там видишь, C. Тот самый. Cool. Ну и что Вот тут? hard drives. Это hard drives. SSD.
SSD? Я вытащил, здесь было еще, можно еще 6 вставить, если хочешь. Ну, позже. Здесь сколько фэн, если хочешь посчитать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Эти intake, это exhaust. Тебе теперь придется еще Keeps it cool. в комнате еще вставить отдельный кондиционер. Ну это я просто делаю тесты пока. В игре Skyrim. Ну, чувствуешь некоторую разницу? Даже не близко. Летает? Этот снег, конечно, сумасшедший. Сейчас отсюда убежать. Ничего не вижу, снег. Яра. Какая-то игра? Skyrim. Sky что? Skyrim. Это Elder Scrolls. Skyrim. Вот. Что-то плохо видно. Вот это я инсталлировал дополнительные textures, и все на максимум. И все отрисовывается мгновенно. Yep. It's running 60 FPS. Сейчас мне нужно на улицу куда-нибудь. Сейчас мне нужно найти хорошее место, чтобы показать. Вот так не надо держать. Сейчас. Еще должна быть ночь. Трудно показать, когда ночью все. Если только внутрь. Ну, внутрь не так интересно, на улице это интересно. А вот смотри. О, небо. Это что у нас? Это же... это же Млечный Путь, типа. Это Milky Way. Нет. Пытаюсь найти. Enemies nearby. There's a dragon. Which I can't fight right now. Что это за хвост какой-то? Твое оружие? Это bow and arrow. Дракон. Это... Didn't bank on this. Hold on. Что-то он тебе дал. Yeah, I mean, yeah, I mean, that's a beat. Yeah. Let me load something that's in the day. Say it again, what it is? That's Monitoring that's just monitoring the GPU temperature, the usage, the current clocks. Nothing crazy. Here I can. This. О, день. Yeah, more or less. All these pop-ups stop popping up. Enable everything. It's not even that pretty though. Okay. Please let me. Oh, I'm. Crap. This is DLC. Hold on. Is that clip on? There you go. That's хороший показ. Лес. Горный. Yeah. Кто-то. Тут уже воюют. Не знаю, кто это такой даже. Вот туда.
лошадку жалко. Это моя лошадка, А! не забыл. Ну, слушай, обижает твою лошадку. Давай расправься с ней. Я не видел. Я не знаю, откуда это все взялись. Конечно, лошадку бежать нельзя. Тут мало не будет. Come here. Ой, лошадка твоя сзади. Она тоже. Он тоже воюет. Я Помогает. серьезно. Конечно, совсем черная. Вот загорят. Set it on fire. Да, ну всех. Ну ладно, хорошо. Мне это нравится. Ну да. Completely. Is it you? Yep. А, Yep. But видишь, textures. да, Красиво. все очень классно отрисовывается. Даже ягодки видны. Ну ладно, это.